Давайте поучаствуем в Новгородском вечере вместе с командой Юный избиратель школа номер один. Встречаем! Во времена далече, ушедшие от нас, А Новгородской вечер твердилась не раз а ныне его образ надежно закреплен, как вольнодумный голос и чистое талон, ликующий свободы. Но был такой черед, что властвовал народом, ты да без собой народ. Лишь в колокол ударит, сбежит сбежится всякий люд, И сам себе решает, какой вершит маршрут. Один подумал так, а другой подумал сяк. Без Пути и к общим одобрениям в итоге перейти. С момента зарождения на волковской воде торговое хождение разбухло, как нигде. Итак, тот город зелен покровами купцов, и был незримо делен на пять своих концов, а в каждом растелении живут хозяева, метут свои решения, творят свои права. Народ, тупое с захапка пустяков. Стучится грязным рылом от двери кабаков. Один подумал так, другой поставил сяк. Но в мыслях только драка, жизнь наперекосяк. Другое дело знать, кто чтит умом товар. А для горелой Тати довольно зычных сват. Что нужно толстосумам наполнить свой карман? И вот с тяжелой думой они ушли в туман. Искать пути до счастья своих житейских благ. Считай, что их участие не действует никак на скопище народа, лишенного ума. Стремительно от сброда сужается с ума. Тогда пойти на хитрость почти велит Господь. Не то мирская бытность грозит перебороть, А чтобы начинания скрепили верный дух, За время до собрания они пускают слух. Эй, люди, потакайте имеющим запал, Лилейте, чтите, хайте стоящий пьедестал. На что же вам упады в глубоком бытие? Достойная награда падет любой семье, а потому молчите и слушайте других. А чтоб достигли шквала подобные слова, То вместе и начало должна сама толпа. И перед сбором веча боярские дельцы Зовут к себе на встречи в различные концы. Известнейших смутьянов, законченную пьянь, Певучих шарлатанов и нищенскую рвань. Гудит призыв на площадь набатым языком, А люд усердно ровщит, чтоб каждый был знаком С сомнением другого, другой наоборот. Читает звук и слово, вошедший в наш народ. Один подумал так, другой поставил сяк. Почти вскипает драка, по речи бьет кулак. И тут вступает в дело одаренная кнесть. Красиво и умело они транжирят спесь. Кто нищ томит слезою, кто храбр ударом блок, Но с данную стезою из прочих видных троп в итоге согласится собрание большинство, а свыше соструится в припадке торжество. И вроде все по Последний выбор дам, а то, что обыватель свершил судьбу не сам, он вряд ли осознает, ведь вече идеал, в котором все решает святой народный вал. Совсем другой народ Но Новгородское вечер Оттуда все идет